с вами я, Диас. Мы сегодня будем играть Авпоп. Как это называется? Angry Birds. Стреляки. Это аж воздушные шарики. Ну, давайте заходим. Я только буду в первую уровень. Если могу или нет. Сейчас посмотрим. Играть. Я несколько этих сложных. Все. Мне надо вот этого перейти. Я туалета сейчас. Нет, лучше видео. Ой, не удалось сейчас. Как сложно. Сейчас. Что-то понял. Что не получается как-то. Пизда какая-то. Да уже задолбал ты. Вот и нормально. Сейчас. Ну дай, блин, О. Ща. Ай, как неудача. Ща. Куда нам это стрелять? Ой, ё. Сейчас здесь нет, блин. Наебал уже. Да. Давай-ка это стрелять будем вот здесь. А это будем стрелять. Ну, довезем как. Это будем вот здесь. Ай, нет. Ой, я красава. Ну, давайте теперь будем стрелять. Вот здесь. Этого. Здесь мне пофиг. Надо вот здесь. Ну, вот здесь. Ну, и вот здесь. Еще я проиграл. Давайте еще раз повторим. Играть. Сейчас может быть легко. Или вообще. Не знаю. Сейчас. Еще куда будем стрелять? Да уже хода нету, блин. Быстро заканчивается этот ход. Вот здесь, вот здесь, вот здесь. Вот здесь стрелять будем, вот здесь будем. Ну, красный. Да, нету красного. Даже синего нету. Блин. Как сложно уровень. Блин. Да опять синий. Да вы что, прикалываетесь, что ли? Ну, давайте вот здесь стреляем. Все. Оп. Все. Как круто было. Я разбил их, да. Сейчас стрельнем. Да, как уж, блин.
Это последний раз я играю. Я не смогу выйти. Ой, я не смог. Как я не смог развить этого тупоського малюсенького моточка. Да, вот так. Куча. Ща. Давай, еще. Ну. Ай, как мне повезло. А теперь нет. Уже вот этот забыл. Ну, все, один уже раз плохо. Это зеленого. Сейчас. Вот здесь. Ай, не попал. Не попал никуда. Да. Еще раз. Вот давай. Ай, как не повезет что-то. Вот здесь стрельнем. Вот здесь. Сейчас здесь. И пока. А это стрельнем вот так вот. Сейчас возьмем этого. Здесь. Ну, давай. Прокачка. Ну и блин, опять не повезло. Опять не повезло уже. Блин. Как хотел стрелять. Вот теперь повезет. Как понять этого? Пока. Ща. Вон туда стреляем. Ай, не попал. Я черт побери. Ну ладно. С этим мы заканчиваем. Если хотите, поставьте лайки, подписывайтесь и оставьте отзывы, вам нравилось или нет. Если не нравится, тогда нет, нравится, тогда да. Всем удачи, всем пока!